И в этом видео мы сегодня снимаем простую обыкновенную машину. Сначала берем две такие запчасти и скрепляем их. Вот. Берем еще одни колеса, скрепляем их так. Потом берем таких две нужно. Берем одну такую запчасть, ставим ее сюда. Вот так. Скрепляем. И вторую точно так же. Так. Потом берем две вот таких запчасти. Вот. Таких. Скрепляем их так. Так. Теперь берем вот типа такого сиденья и берем еще вот такую штуку. Так, скрепляем их вот так. И все. Теперь ставим ее сюда. Потом берем вот такую запчасть и ложим сюда. Так, теперь... А, ну это не надо, да? Так, берем такую запчасть. Угу. По-моему, у всех такая есть. И скрепляем вот так. Вот так. Теперь берем вот такую запчасть. Как ее сделать, покажи. Так. Ее поставь на паузу. Раз, два, три. И вот я разобрал эту часть, как вы видите на экране. И сейчас я ее соберу и покажу. Вот берем две вот таких одно делаем так, второе тоже так. Ставим пальцы вот, вот такую штуку. Вот. Ставим ее сюда. Вот так. Берем такие зеленые штуки. Такие вот. Так, теперь ставим их вот сюда. Так. И эти оранжевые тоже. Такие. Ставим их по бокам. И нужны еще две вот такие обыкновенные штуки. Двойные. Такие. Один на два. Да. И две таких штуки ставим под низ. И последняя запчасть вот такая. Вот. Решеточка. Да. Ставим сюда. И скрепляем на машину. И берем самое главное. Вот такое вот стекло. Ставим его таким способом. И у нас получается вот такая вот прикольная машина. Ну, можете там что-нибудь добавить, если не получилось, если вам не нравится. И всем пока.